9 команд, представляющие 6 регионов СКФО, будут бороться за право выйти в финал и представить свой регион на всероссийском уровне в Анапе. Это юные спасатели покажут свои навыки в различных состязаниях, чтобы побороться за звание лучших. Мы постарались подготовить все площадки, постарались создать вам все условия для успешного проведения вот этих соревнований. Я желаю вам всем успехов, соревновательного духа, чтобы он у вас был на высоком уровне. Все 9 команд полны решимости победить. Участники, прошедшие серьезный отборочный этап, в котором приняли участие более 11 тысяч юношей и девушек из 89 регионов России, готовы показать все, чему научились. Им предстоит пройти множество испытаний от оказания первой помощи до поисково-спасательных работ, чтобы доказать свое право на выход в финал. Здесь представлены 2 возрастные группы – 14-15 лет и 16-17 лет. В каждой команде есть свои участники в этих возрастных категориях. Победители будут определяться по командному зачету. На победу здесь рассчитывают не меньше и хозяева площадки. Ингушская команда с говорящим названием «Первая из первых». Они не планируют уступать гостям в этих состязаниях. Мы рассчитываем на первое место. Нам будет легче, так как мы находимся на своей площадке. Мы постараемся не подвести наш регион и выступить лучше всех. И вот дан старт соревнованиям. Участники приступили к своим испытаниям. Всего 5 площадок, где юным спасателям предстоит показать свои навыки. На площадке «Первая помощь» Артем Глазков пытался оказать помощь пострадавшему, но сложность состоит в том, что тот максимально агрессивно ведет себя, что сильно давит на моральное состояние участника. Ай, не дергай меня! Зачем ты меня дергаешь? Но Артем, несмотря на сложность ситуации, справляется и спасает своего агрессивного пациента. Ну, у него, получается, было ранение в голове и на руке. И я, получается, взял сначала специальный снежок, положил на голову, потом обмотал это бинтом. Параллельно как-то разговаривал с ним, пытался как-то вести диалог. Дальше потом перебинтовал ему руку, ну и все. Ну, успокаивать трудно было его. Ну, возможно. Итак, ребятам предстоит пройти все 5 площадок. По подсчетам баллов, набранных на каждой из них, будут выбраны команды-победители. Их ждут следующий этап – финальные всероссийские соревнования школьных спасательных отрядов в Анапе. Мы выберем лучшие 3 команды, но именно первая команда, одна команда, которая заняла первое место в каждой категории, поедет на финал в ВДЦ «Смена» в Анапу. Ингушетия в качестве принимающей стороны была выбрана не случайно. В прошлом году на подобных соревнованиях в Дагестане местная команда заняла первое место, тем самым получив право принимать участников в этом году. В течение всего учебного года мы посещаем около 100 школ республики с мастер-классами по оказанию первой помощи. Все оборудование, необходимое для того, чтобы спасать людей на суше и на воде, присутствует. Положительные отзывы об организации оставляют сами участники и их наставники. Нас поселили в хорошую гостиницу, нам все понравилось. Были очень вкусные ужины. Ужин и завтрак нам понравилось. Очень гостеприимные все, доброжелательные, помогли нам. Мы что-то у них спрашивали, все очень отзывчиво. Организация соревнований мне нравится, потому что здесь подошли к этому очень ответственно, встретили всех с почетом, с радостью, что очень нам приятно. Вот, мы очень надеемся, что мы сможем одержать победу. Также желаем удачи всем остальным. Вот, спасибо вам большое, что устроили здесь все так хорошо. Помимо соревнований, здесь дети смогли научиться многому и найти для себя новых друзей. Мероприятие организовано Всероссийским студенческим корпусом спасателей совместно с Министерством просвещения Российской Федерации и Российским детско-юношеским центром в рамках национального проекта «Молодежь и дети». Адам Гулов, Билал Ахильгов, Магаз 24.